Всем привет! В этом уроке мы поговорим о французских звуках, которые дают сочетание «жн» и «ти». Сочетание «жн» дает звук «н». Например, «аньян», «ганье», «эспаньоль», «Espagne», «digne», «baignoire», «mignon», «vigne», «peigne», «beignet», ligne, signe, signe, pognon, saigner, gagnant, accompagner, campagne, коньяк. Но есть, конечно, исключения, в которых «жн» произносится раздельно, как «ж» и как «н». Например, stagnation, диагностик. Давайте прочитаем скороговорку с этим звуком. Une bête noire se baigne dans une baignoire noire. Черное животное купается в черной ванне. И еще раз. Une bête noire se baigne dans une baignoire noire. Теперь посмотрим сочетание «ти». «ти» обычно произносится как «с», если перед ним не стоит «с». Если же перед ним стоит «с», то оно произносится как «т». Например, Christian, proposition, Bastien, station. Не забывайте повторять за мной. Attention, question, notion, donation, digestion, section, gestion, position, sélection, portion, lotion, prestation, déclaration, martien, ratio, patient. Произнесем следующие фразы. Vous avez des questions? У вас есть вопросы? C'est ma nouvelle proposition. Это мое новое предложение. Il s'occupe de gestion dans cette section. Он занимается управлением в этом отделе. А теперь посмотрим диалог. Их несколько. Первый диалог называется Parler de sport. Разговоры о спорте. Sophie. Аньян, tu as regardé le biathlon hier? Софи спрашивает. Аньян, ты смотрел вчера биатлон? Аньян, bien sûr, c'était chouette. Nos sportifs ont gagné. Аньян отвечает, конечно, это было классно, наши спортсмены выиграли. Софи, c'est ça, je le regardais en famille. On supportait nos champions comme des fous. On criait, on pleurait, mais on croyait en la victoire. Cette compétition était fantastique. Софи отвечает, это так, я смотрела его с семьей. Мы поддерживали наших чемпионов как сумасшедшие. Мы кричали, плакали, но мы верили в победу. Это соревнование было фантастическим. И еще раз весь диалог, но на французском. Parler de sport. Sophie. Аньян, tu as regardé le biathlon hier? Аньян, bien sûr, c'était chouette. Nos sportifs ont gagné. Sophie, c'est ça. Je le regardais en famille. On supportait nos champions comme des fous. On criait, on pleurait, mais on croyait en la victoire. Cette compétition était fantastique. Следующий диалог. Parler de musique. Разговоры о музыке. Christian. Salut Solange. Tu as écouté la dernière chanson de Zaz? Кристиан говорит, привет, Соланж, ты слышала последнюю песню Zaz? Solange, salut Christian, la chanson où elle chante en français et en espagnol? Solange говорит, привет, Кристиан, ту песню, в которой она поет на французском и на испанском? Christian, oui, je la trouve géniale, je l'écoute en boucle. Кристиан говорит, да, я нахожу ее классной, я слушаю ее без остановки. Solange,
Elle n'est pas mal, c'est vrai. Au fait, tu as déjà visité l'Espagne? Соланж говорит, она неплохая, это правда. Кстати, ты уже был в Испании? Кристиан, non, mais je parle un peu espagnol. Je l'apprends depuis 6 mois. Кристиан говорит, нет, но я говорю немного по-испански. Я учу его полгода. Solange, alors, j'ai une proposition. Et si on allait en Espagne l'été prochain? Соланж говорит, тогда у меня предложение. А не поехать ли нам в Испанию следующим летом? Кристиан, super, je suis absolument pour. Кристиан говорит, супер, я полностью за. А теперь произнесем еще раз весь диалог на французском. Parler de musique. Christian, salut Solange. Tu as écouté la dernière chanson d'Ozaz? Solange, salut Christian. La chanson où elle chante en français et en espagnol? Christian, oui, je la trouve géniale. Je l'écoute en boucle. Solange, elle n'est pas mal, c'est vrai. Au fait, tu as déjà visité l'Espagne? Christian, non, mais je parle un peu espagnol. Je l'apprends depuis 6 mois. Solange, alors, j'ai une proposition. Et si on allait en Espagne l'été prochain? Christian, super, je suis absolument pour. И последний диалог. Parler d'art. Разговоры об искусстве. Laure, Bastien, ça te dit d'aller au musée? Лора спрашивает, Бастиан, хочешь пойти в музей? Бастиан, pourquoi pas? Quel musée veux-tu visiter? Бастиан отвечает, почему бы и нет? Какой музей хочешь посетить? Laure, le musée d'Orsay, peut-être? Лора отвечает, музей Орсе, может быть? Бастиан, non, on l'a déjà visité plusieurs fois. Qu'est-ce que tu penses plutôt du musée du Quai Branly? Бастиан отвечает, нет, мы в нем уже были много раз. А что ты думаешь по поводу музея на набережной Бранли? Laure, c'est un musée digne d'attention. On y va demain? Лора отвечает, это музей достойный внимания. Пойдем туда завтра. Бастиан, ça marche. À demain. Бастиан говорит, идет. До завтра. И еще раз весь диалог на французском. Parler d'art. Laure, Bastien, ça te dit d'aller au musée? Bastien, pourquoi pas? Quel musée veux-tu visiter? Laure, le musée d'Orsay, peut-être? Bastien, non, on l'a déjà visité plusieurs fois. Qu'est-ce que tu penses plutôt du musée du Quai Branly? Laure, c'est un musée digne d'attention. On y va demain? Bastien, ça marche. À demain. А на этом все. Всем спасибо за внимание. Если вы хотите пройти упражнение к данному уроку, переходите по ссылке в описании. Всем пока и до новых встреч!